No gold is not in her. She's a diamond. Так. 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 Ямку выкопали наподобие груши. Сейчас надо сделать поддувало. Вот прямо отсюда такую дырку туда вниз. Так, костер готов. Поддувало мы сделали вот с этой стороны. Вот так с этой, потому что отсюда ветер дует, он задувает сюда. И тем самым он раздувает огонь. Вот сделали сквозное, если будет видно. Вот так вот. Здесь он. Вот. Так. Этот костер еще называют бездымный или костер известчиков. Сейчас будем его разжигать. Так. Опа. Сейчас я покажу. Вот наш костерик горит. Если что-то надо, можно сюда поставить, приготовить. Вот. Так вот. Вот, отсюда дует ветер, и как здесь огонь разгорается. Сейчас я еще подую, покажу. Пошел. Наш костер догорел, и теперь мы его будем засыпать.
засыпаем мы его просто землей. Раз. Все. Вот так вот. Раз. С той стороны, с этой. Все. Опа. И что здесь было? Ничего здесь не было. Все. Костер скрытый.